Мы можем просто контролировать, как выполняется эта норма закона. Приложение. Вот раз, здесь вот так, здесь вот а, так. Вот, за контроль, за выполнение закона Украины про очищение власти. В связи с принятием закона про очищение власти, это общественность нашего региона пришла к выводу о том, что данный процесс должен идти под жестким контролем общественных авторитетных организаций. Быстро мы составили меморандум, в который включили основные принципы и нормы закона про очищение власти. Вот этот меморандум был подписан, и в рамках этого меморандума мы, общественные организации, которые стали его подписантами, вот, решили создать совет, то есть непосредственно управляющий орган, совет, который будет рассматривать жалобы и общественности, и граждан, и доносить це непосредственно і голові апеляційного суда і адміністрації судді сантам що стосується обрання осіб, які будуть входити до складу ради, це скоріше питання громадськості, і ми будемо вітати любого представника громадської організації, який буде обраний головою заступником, секретарем єдине побажання. З боку суддів, щоб діяльність була ефективною, продуктивною і надзвичайно важливою для кожного громадянина мешканця Запорізької області підключення і за членов радині, по тому